Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами продолжаем читать рассказы Бьянки «Голубой зверек». В густом лесу на горе было темно, как под крышей. Но вот вышла луна из-за тучи, и сейчас же засверкали, заблестели снежинки на ветвях, на елях, на соснах, и засеребрился гладкий ствол старой сосны. У вершины ее чернела дыра, дупло. Вот по снегу мягкими, неслышными прыжками подбежал к осине темный длинный зверек. Остановился, понюхал, поднял кверху острую мордочку. Верхняя губа приподнялась, мелькнули острые хищные зубы. Это куница, гроза всех мелких лесных зверей. И вот она, чуть шурша когтями, бежит уже вверх по осине. Вверху из дупла высунулась усатая круглая головка. Через миг голубой зверек уже бежал, осыпая снег на ходу, и легко прыгнул на ветку соседней сосны. Но как нелегко прыгнул голубой зверек, ветка качнулась. Куница заметила. Она согнулась в дугу, как натянутый лук, потом выпрямилась и стрелой перелетела на качавшуюся еще ветку. Куница понеслась вверх по сосне, догоняя зверька. Нет никого в лесу проворней куницы. От нее не уйти даже белке. Голубой зверек слышит погоню. Ему некогда оглядываться, надо скорее, скорее спасаться. С сосны он прыгнул на ель. Напрасно зверек хитрит, бежит по другой стороне ели, куница скачет по пятам. Зверек забежал на самый конец еловой лапы, а куница уже рядом, хвать зубками. Но зверек успел спрыгнуть. С дерева на дерево неслись голубой зверек с куницей, как две птицы среди густых веток. Прыгнет голубой зверек, нагнется ветка, а куница за ним. Ни на миг не дает передышки. И вот уже не хватает у голубого зверька сил. Уже слабеют лапки. Вот прыгнул и не удержался, падает вниз. Нет, не упал. Уцепился по дороге за нижнюю ветку и вперед, вперед из последних сил. А куница бежит поверху и высматривает с верхних ветвей, как удобнее броситься вниз и схватить. И вот на миг голубой зверек остановился. Лес прервался пропастью. Куница тоже на всем скаку остановилась над зверьком и вдруг кинулась вниз. Прыжок ее был точно рассчитан. Она всеми четырьмя лапами упала на то место, где остановился голубой зверек. Но он уже прыгнул прямо в воздух и полетел. Медленно, плавно полетел по воздуху над пропастью, как во сне. Но все было наяву и при яркой луне. Это была полетуха, летучая белка. У нее между передними и задними лапками натянулась свободная кожа, которая парашютиком держала ее в воздухе. Куница не прыгнула вслед. Она не может летать. Она упала бы в пропасть. Летяга повернула хвост и, красиво закруглив полет, спустилась на елку по ту сторону пропасти. Куница щелкнула зубами со злости и стала спускаться с дерева. Голубой зверек ускользнул. До свидания, ребята!